Когда ты tipo. слушаешь хорошую музыку, ты совершенно не можешь телу своему запретить танцевать. Поэтому танцует, М1 Стартап Шоу танцует. мы продолжаем и открываем секреты по поводу того, как стать звездой танцпола. Ну а еще, завожая заважает погонным... погоном? Поганым? Поганым танцером. Зараз будем дизнаваться у студии Абладин, потому что у нас находится Сергей, он продолжает танцевать, сидя, и до него звертаемся и с питаниями. Тож, презентуем и встречаем одночасно. Сергій Грицюк, кандидат у майстри спорту з бальних танців, переможець чемпіонату світу серед молоді СЕО проекту Денстер. Це онлайн платформа для тих, хто цікавиться танцями на професійному рівні. Привет, привет. Скажи, каким образом ты привлекаешь к себе людей? Привлекаем мы людей, если мы говорим про то, что в наш проект или в наше приложение, да, наш стартап, так сказать, тем, что э, я из сферы, половина команды из сферы, мы доносим до людей то, что. Самую главную боль этого проекта вот что, что мы можем решить для них: они сами отзываются на этот проект и приходят к нам ну, без, без проблем. Чем можете похвастаться? Прямо тут у студии Мадын Фартуси и Украину. Хвастайся, давай. Да, сейчас мы уже сделали свой продукт для организаторов и уже смогли провести более пяти крупных соревнований. Один из них был крупный чемпионат Европы. И сейчас мы связываемся с организаторами из Италии. Еще у нас есть организаторы из из других стран, из Англии, из Америки пытаются выйти на нас, и мы пытаемся туда выйти. Вот этот рынок нам интересен. А чего можно научиться у конкурентов? У конкурентов мы ничего не учимся, мы наоборот им диктуем правила игры. В других странах какие у них в основном направления хореографические вот больше активны сейчас? вообще в странах везде развиты одни и те же направления если мы просто будем смотреть там на Украину и страны СНГ бальные танцы тут развиты больше с спортивной точки зрения mm -hmm. в Америке наоборот они все занимаются социальными танцами бальными то есть там очень много бабушек дедушек там 80 лет они танцуют социальные и... танцы это вот бальными танцами занимаются для себя потом участвуют в соревнованиях то есть есть очень крупные турниры в Америке там где действительно дедушки бабушки... 60 лет выходят, танцуют, и для них это просто в удовольствие. Слуха, я так знаю, что вы намагаетесь сейчас сделать свой эп. А какие будут функции такого додатка? Ну, сейчас все находится в стадии разработки, но самая главная проблема, которую мы хотим решить, вот связанная с бальными танцами, это поиск партнера или партнерши для такого рода занятия. То есть сейчас мы делаем именно акцент на этом. Ну а прямо сейчас мы будем делиться додатками, которые у всех танцевать. Знаете, если вы умкнете музыку, все равно вы сможете рухаться в ритме, в темпе и очень красиво. Mm -hmm. Ну вот первый. Приложение Learn Hip Hop Dance. Тут oh. мастер-классы от профессора Лука Джонсон. Вот он показывает, как быстро освоить все азы и узнать, что такое грув, что такое фристайл. Як uh, пользуватися своїм тілом в ритмах жаркого хіп-хопа? Ще зумба денс, це безкоштовний додаток, який також ви завантажите. Ну, можна там якраз думати, чи є такий стиль танцю, чи uh, все ж таки він існує. Але як спорт можна навіть його закачати і насолоджуватися фітнес естафетою, яка дозволяє анімованого інструктора подивитися і виконувати його руку. І oh от приложення, яке мені подобається більше всього, знаєте, момент медитативного танця. без звука, без ритма. Ты закрываешь глаза, ощущаешь свое тело. Саня в этот момент спит, а вот я кайфую, потому что пользователь в этом приложении понимает, что такое циклический ритм и как регулировать темп. И, собственно, он ознакомливается более чем с 25 шаблонными стилями танца. И здесь можно учить и румбу, и ча-ча-ча. Есть такой себе виртуальный метродом, который, ну и виртуальный инструктор, который просто задает правильный темп, ритм и помогает тебе быть в этом груве. Yeah. Сергей, скажи, пожалуйста, три порады стартаперам. Через что им придется пройти? Им придется пройти бессонные ночи, голодные дни. То есть, какие советы? Самое главное, это верить в свою идею, это во-первых. Во-вторых, не слепо верить, а проверять то, что ты делаешь. И третье, это действительно все-таки делать. Друзья, так. если вы знаете, как двигать своим телом, как это делать в ритм, значит, body. вы Move точно были сегодня с нами в стартап-шоу. Серег, спасибо тебе большое. Yeah, спасибо мы большое. будем видеть тебя следить за тобой и твоими успехами. А у нас тут не студии, мы все же таки и не знаемся про все приводы Хью Джекмана. Коли он не Как снимать крутые селфи? Наконец, наконец совсем через час. И, конечно же, призы раздаем. Если отвечаете правильно, на вопрос Викторины. Мы пошли танцевать, и оставайтесь с нами на м 1